У нас есть социальная сеть. Любая социальная сеть, это определенная, я уже говорил, сейчас для вас, для, может быть, для тех, кто не слышит. Это такая комната темная. Да? Вы находитесь в темной комнате и пытаетесь что-то из этой социальной сети вытащить. То ли информацию, то ли аудио, видео какое-то. Это ширина того, что вы можете вытащить, ширина этого луча. Зависит от того, сколько у вас друзей есть, сколько у вас скрипт, вы в группы входите. Да? То есть вот вы примерно так можете какой-то ресурс получить. Более того, этот ресурс будет не материальный в начале. Позже он будет через ваших друзей, так как у меня, да, я, например, в Фейсбуке там с 2008, года. И вот количество друзей вот увеличивается, и ты потом начинаешь как бы по миру ездить и получать какой-то новый опыт, новые какие-то ресурсы, знания. Но для того, чтобы этот путь пройти, надо много сделать. Как это все упростить? Как сделать быстрее доступ к реальности, вот этой, которая нас окружает? Вот она. Как программера вывести из кода и чтобы он вот к этому относился вот точно так же, как к тому, что он делает с программой. Да? То есть мы по большому счету можем сейчас уже работать с этой виртуальной реальностью теми же методами, которые работают программисты для создания продуктов. Но никто тоже не будет говорить о том, что Facebook плохая и плохая вещь, да? или ВКонтакте. Она оптимальная, да? она позволяет нам быстро находить знакомых, быстро обмениваться информацией. Как сделать так, чтобы мы также быстро находили ресурс и обменивались ресурсом в реальность? Вот здесь. Что для этого надо сделать, да? Нет, То есть немножко так вот, понимаю, о чем говорю, да? То есть скорость взаимодействия в социальных сетях очень быстрая. Мы даже зачастую не смотрим на человека, который нам присылает сообщения с дружбой, да? Мы просмотрели его таймлайн, о, классно, нормально, он подходит. За дружбу да? Смотрите, что он такое Вот все социальные сети, там, Одноклассники, не знаю, там, ВК, там, да? Фейсбук, там, да? Вот они, вот эти темные комнаты, в которых мы пытаемся что-то что то вырулить, что-то сделать. Кроме того, есть куча сервисов, которые взаимодействуют с Фейсбуком через лайки, которые они предложили. Да? То есть, есть, например, аукционы, там, например, аукра, да? есть банковская система, она никуда не делась, да? банки. Есть в то же время государственные органы, и не только органы, а и, скажем так, части этих органов, которые взаимодействуют с гражданским обществом. СМЭ, ну, ФСБ, да, тоже самое. Вот есть куча вот государств, но всего лишь часть вот этой системы. Вот социальные сети в какой-то мере сейчас пытаются это все как-то соединить и как-то показать. Вот здесь мы за что сейчас воюем? Да, открытие данные, дайте нам возможность работать с открытыми ну, государствами, да, например, сейчас. Вот дайте нам, пожалуйста, работать с открытыми данными, чтобы мы могли анализировать чиновников, чтобы мы могли как-то немножко с ними работать. И по, по сути своей чиновник это генератор всего лишь какой-то информации, вы понимаете? То есть с точки зрения программера, чиновник это всего лишь информационное событие, грубо говоря. Да, я говорю сейчас грубо, но об этом же говорю и в Silicon Valley. То есть сейчас вы слышите то же самое. То есть это генератор какой-то информации. Каким образом? В социальных сетях, да, мы сможем. Сейчас, если мы получим открытые данные, да, нам классно будет. Мы увидим, что, например, чиновник какой-то первым, да? Или вот яма находится вот здесь. Ну, это сейчас мы уже получили. Спускаясь, например, здесь по, грубо говоря, по что на мы все увидим, кто на машине понимает, насколько там классно спускаться. Да? Мы сейчас с помощью нашей социальной сети, которая у нас сейчас есть, да, мы можем их обозначить, сказать, блин, вы знаете, я недоволен. Я вот смотрю, я недоволен. Да? И все. Вот мы предлагаем создать проект, который, в принципе, позволит перенести вот эти всех, все вот эти вот информационные потоки на новую, на новую площадку. Как бы сделать окошко. Из всех социальных сетей каждый человек сможет на это вот такое окошко посмотреть. И реально увидеть. Вот что необходимо для того, чтобы общество, которое есть сейчас у нас, которое такое небольшое, разрозненное наверное, какое-то депрессивное иногда, на иногда, на подъеме. Ему нужен просто инструмент. Если у нас нет инструмента, мы не можем двигаться дальше. Повторяюсь, пока у нас не было лука, мы не могли убить там, я не знаю, какое-то животное и скушать его. Хотя я это реальность, я вам об этом скажу. Да? Если пока у нас не было компьютера, мы не смогли, мы не могли бы запустить, ну, например, там, не знаю, Асик даже, или там Skype, или Twitter. Пока у нас не будет инструмента классного переноса взаимодействия из социальных сетей, да, social network, перенесения там в реальность, мы будем топтаться на месте. Мы так же само будем создавать и верды Facebook, которые приводят там 15 человек, которые придут. То есть вот то что, то, что мы предлагаем, мы сейчас предлагаем маленькую часть о том, о чем я буду говорить дальше, вот этого инструмента будущего, который позволит каждому из вас наиболее полно проявлять себя. Понимаете? То есть это если... Как это с технической точки зрения выглядит? С технической точки зрения это выглядит... То есть моя цель сейчас в презентации свою мотивацию показать, мотивацию команды, да? То есть то, что мы будем... Почему мы участвуем в этом событии? Как это выглядит? Это выглядит как приложение к социальным сетям, как приложение к для смартфона, как приложение, которое наоборот, в свою очередь, будет э, генерировать желание сделать новые девайсы. То есть наши те, как Define, девайсы, которые мы используем сейчас, они не идеальны. И мы понимаем, что надо будет изменять немножко. Вот представьте, вы постоянно, у вас есть инструмент, который позволяет в реальном времени сказать всему обществу, более того, всему миру, что вы хотите. Вот, например, вы сейчас, вот, сейчас, сейчас, наверное, еще пока нет. То есть вы говорите, я хочу сделать кафе. и у вас выпадает полный набор анализа, разработки, структурирования и даже более того запроса на ресурсы, вот однако вы получаете сразу вот этот инструмент. Вам достаточно будет всего лишь указать, что вы хотите. Вы хотите 5 человек на работу, вы хотите 2 окна, евро окна таких-то, вы хотите крышу такую-то. То есть вот такой конструктор. Вот то, что мы предлагаем сейчас. Это выглядит, как это работает. Да? То есть есть геолокационная э, карта. То есть все привязывает. Это, вот эта стена, на которой будет видно все. То есть здесь, в реальном времени, она многоуровневая. То есть вот эти уровни очень... Вот так вот они находятся. И вы сможете просто этот объект создавать в реальном времени. То есть вы говорите, И вот здесь я, вот, проходя мимо, я не знаю, как зовут парня, где тот, который только что кафе представлял. Да? Саша. Саша, как? Э, Саша, да? угу. вот, Саша, ты просто проходишь мимо вот этого стадия, которое тебе понравилось, и ты говоришь, вот я бы здесь не против был бы сделать кафе. Угу. Оставляешь метку, да, лигаловую метку, либо через, с помощью смартфона, да? Угу. и во время, ты просто стоишь и набираешь, вот мне вот эта фоточка, вот здесь бы я сделал вот это, вот здесь бы я добавил вот это, мне нужно 10 человек, вообще вот у меня такой взгляд. И ты постоянно работаешь уже с вот этим объектом, майком. Но прикол чем? Таких майков ты за день можешь поставить 100, 200, нет ограничений. Вот мне, например, вот, к примеру, ты заходишь и говоришь, да у вас здесь все классно, но вот, например, вот тот угол не освещен. Я бы не против, чтобы здесь была лампочка. И забыл. Ты просто говоришь о том, что тебе в этом мире просто не нравится или что ты хочешь поменять. Наша программа имеет сразу хэштеги. То есть, ты, когда ты сказал окна, да, какие-то окна, эти хэштеги вбрасываются во все социальные сети, да, которые есть сейчас. Таким образом, производитель окон, производитель крыш, производитель лампочек, хозяин, собственно говоря, этого помещения, да, или арендатор этого помещения увидит вот это, то, что тебе не понравилось. Более того, заходя сюда, я сразу, как, например, если я, например, специалист по работе, я электрик, я сразу же, заходя сюда, находясь в этом приложении, я сразу вижу твой запрос. Я скажу, да, действительно, я согласен, тут, тут как бы есть проблемы. То есть это инструмент для максимального, максимального объединения общества. Очень быстро. То есть там есть несколько моментов, но это технические части. То есть смотрите, как это будет в будущем Просто представьте себе картинку. Когда вы заходите в этот сервис, и вы видите Полтаву, вы видите мир, глобус, на котором появляется новая карта. И которые от вас, вам поступают запросы. Ведь ты же, ты, например, там, дизайнер. Ты не хочешь прийти, к примеру, там, на, опять же, там, и сделать более качественную там, я знаю, разметку дороги. Да? Вот ты, мы будем постоянно получать эти события. Мы будем выбирать, чем нам в этой жизни заниматься. Это квестовая система, это много-много квестов, которые мы будем выбирать себе роль. Приходя сюда, кстати, вот я шел здесь так 5 минут, да, за это время я мог получить три запроса каких-то. Студент, идя, например, от своего дома на пары, мог бы получить такой запрос. Они могли бы там в 16.00 вынести мусор моей бабушки, это стоит 10 рублей. То есть вы просто проходите и получаете сообщения. Да? Таким образом, доходя до института, иногда возможно даже заработать какие-то деньги для того, чтобы жить или покушать. Вот эта вот система, это только маленькая часть того, что мы можем сделать. Мы можем анализировать этот поток. Мы можем давать информацию каждому участнику общества. Вот то, что мы предлагаем сделать. Сейчас мы уже реализовали с Facebook, мы сделали полностью приложение для Facebook, которое работает социальной сетью Facebook. То есть сейчас уже в Фейсбуке можно создать, это Суспина Ланка, Social Hyperlink, можно создать объект, создать его свойства, подписаться и сказать, что вы готовы это свойство, например, удовлетворить. То есть если мы сейчас создадим детскую площадку, и в ней будет там 10 досок, 300 гвоздей, кто-то может уже сказать, я принесу гвозди, кто-то может сказать, я принесу какие-то деньги. Ну это примерно так. Задавайте вопросы, я не знаю, может быть сложно, может быть, тут как не, вы один. Вы будете справляться да, да. с потоком информации. Здесь не говорите, поток не, не вопрос, не поток информации. Да. Заключается, вот, допустим, я какой-то там школьник, тролли. И начинают там вот эти нет, я там делал нехорошие дела, и, да. и прочее, прочее, прочее информации. Это куча страшных. Я, я начну издалека. Я в сети, в, сетях, в интернете интернет да, 96-й год. Начиная с этого момента. В 96-м году я уже говорил об этом, я был таким злобным троллем, да? И где-то лет пять я был злобным троллем. А где-то в 2004 году я понял, что злобным троллем быть невыгодно. Ну вот ты понял, а есть люди, которые... Подожди, для этого смотри, как мы это реализуем. Есть такое понятие, как реферальная система. Да? То есть вы все это знаете, да, реферальная система? Да, да. Вот смотрите, у нас есть основная сеть в которой вы работаете люди, да? Если мы обеспечиваем качественный профиль пользователя, то есть очень качественный, мы вначале дадим порядка 40 параметров человеку, который будет заходить в эту сеть. То есть вы выбираете свое хобби. Вот, например, вы считаете себя, там, например, специалистом, не знаю, все да, в распространении информации, да, вы ставите стоп. Это то же самое, как LinkedIn, да, LinkedIn, только вот, вот такой профиль, только более расширенный. Мы делаем буфер. Вот мы говорим, пока пять человек не скажут, что ты действительно можешь зайти сюда, ты сюда не зайдешь. У тебя есть детская площадка, детская сеть. Пусть ты занимаешься самыми элементарными, элементарными простыми вещами, но постить тебе никто не мешает. Более того, каждый профиль каждого участника вот этой сети, он такой же, как профиль у вас на Фейсбуке. Только у вас там будет профильная не страница, а карта. То есть вы так же самое будете смотреть, да, да вот что он пишет, это же бред, и убирай. Более того, ребята, смотрите, если вы заходите через социальную сеть, поймите одну интересную вещь. Иногда ваша социальная сеть и ваш таймлайн может более быть информативным, чем ваш паспорт, который лежит у нас в кармане. Давайте смотреть, давайте фильтровать. Мы все работаем на yeah, yeah. такой вопрос. Как, каким образом будет происходить вот, взаимное нахождение участников, которые создают события? Вот, допустим, я же не имею возможности ознакомиться с каждым событием, которые люди миллионы их нас создавали, даже для Полтавы, да? Я создаю свои события, и как-то э, мои, мои интересы будут э, находить аналогичные и как-то да, вот такая. Смотрите, есть такое понятие, мы будем как, понять. Как это, меня это будет информировать? Да? Как радар, да? Смотри, когда ты ставишь вот этот вот метку свою, да, и ты говоришь, что будет событие, у которого есть вот такие вот свойства, да? Вот, вот это событие, во-первых, оно явится в твоей социальной сети сразу, мы сейчас уже на таймлайн тебе выбраться него, да? Более того, каждое свойство этого события также же самое. По большому счету, да, я повторяюсь, мы будем спамить социальные сети. То есть мы социальные сети будем использовать как э, грунт для того, чтобы мы э, работали. Как, как ты будешь находить? Ты будешь находить почему? Потому что в твоем профиле изначально есть свойства, которым ты заинтересован. Фотография, например, дайвинг, я не знаю, что тебе... Более того, твои свойства могут быть максимально как бы точно определены. Ну, например, ты говоришь, ну я, например, специалист, ну я не знаю, там, в IT, в JavaScript, да, то есть вот я специалист в этом. И когда ты просто говоришь, вот в таком радиусе, когда появится какое-то событие, это настройки твоего профиля, просто ты каст кастомно выбираешь себе. Я хочу, чтобы сообщение пришло. Все. Поэтому ты будешь постоянно, даже человек, который будет проходить мимо тебя, у которого настройка стоит, вот ты же этот маяк можешь с собой носить постоянно. То есть заявлять о себе, о своих свойствах, ты можешь говорить, я вот специалист в этом, в этом, в этом. Мы проходим рядом друг с другом на каком-то радиусе. У меня сообщение, ты не хочешь пообщаться? <coughs> да, я не против пообщаться, зашли, попили чай. Понимаешь, мы нашли идею сразу, сразу мгновенно решили. Со стороны, ребята, которые, которые люди, которые будут приезжать в нашу страну, они будут смотреть, и они просто будут не понять, что происходит. Вот идут в метро три человека, раз, сообщение, раз, пожали друг другу, пошли пить чай. Они просто до этого даже друг друга никогда не видели. Понимаешь? Мы очень-очень мы мы превратимся в такой классный классный организм, который делает очень четкие задачи. Более того, по результатам встречи, по результатам встречи каждый из нас выставит какие-то оценки. Да? Более того, можно зафиксировать видео, аудио, там, оставить какое-то сообщение. А вот после реализации проекта репутация каждого участника этого проекта увеличится. Поверьте, вот в чем тут очень классная речь? В том, что часть любого этого проекта может быть без денег реализована вообще. На базе тех ресурсов, которые валяются, мы А Монетизация каким образом? Сейчас мы предлагаем монетизацию. У нас три направления основных. То есть, как бы я предлагаю монетизацию, поскольку я здесь руководитель проекта, я предлагаю монетизацию. У нас сейчас три направления, когда вы зайдете в Facebook приложение. Вы увидите это. волонтеры, то есть это работа для общества. Это ресурсы свободные, которые у нас есть у каждого нас. То есть сейчас уже придя домой, вы можете поставить метку и сказать, ребята, у меня есть два свитера, которые я, я не нашу... Я дальше узнаю. Да. И третий, это коммерческие пропозиции. Смотрите, мы сейчас не заходим на поле действия ни, ни одного из аукционов, которые есть сейчас. Но то, что мы сейчас предлагаем, это более эффективно. Смотрите, у вас есть фотоаппарат, который вы хотите продать. Вы ставите маяк сразу же. И в социальной сети у вас появляется на тайглайне этот маяк. Маяки вы говорите, вы даже магазин можете через этот маяк создать, и мы это сделаем. То есть вы говорите, у вас какой-то там, я не знаю, Sony R7, и э, фотоаппарат, который вы готовы продать. Человеку для того, чтобы соединиться с вами, не надо листать, даже заходить на аукцион. Он заходит на хэштег Sony R7 и видит вас, вот если он выбрал радиус, и видит вас сразу же здесь в Полтаве. Единственное, что ему надо вот здесь галочку поставить, я не против это купить и вы уже в Facebook профиль вы сразу видите в этом IT. Вы сразу переходите на него и общаетесь. Все. То есть еще короче, чем а вы получаете даже... за это процент? За транзакцию возможно вы сможете. получать процент. А если они встретятся и наличкой? Не имеет значения. Смотри, здесь надо, на данном начальном этапе, до момента вступления, и моя цель, в принципе, привести команду к тому, что мы будем работать либо с Фейсбуком, либо мы будем работать с Силиконовой Алией, напрягать, либо здесь создадим что-то на уровне Силиконовой Галины в Украине. Этот проект реализовываться будет длительно. Это проект моей жизни, я буду реализовать это всю оставшуюся свою жизнь. И у меня нет ограничений. То есть это не просто стартап, который выстрелил и все. Это будет делаться для этого, будет, может быть, мы... Моя сейчас видение, то, что вижу я сейчас, это здание, ну что-то на, на... ну, если вы знаете, Королева была ТП-1, который создал самолеты, да, который создал ракеты. То есть нам надо здание, в котором... Коворкинг-плейс, который будет набирать самых лучших ребят, и которые мы будем работать там дальше. Здесь очень я работал, я нашел контакты, которые позволят нам действительно обеспечить скорость транзакций. То есть на самом межу, на, самом, на, самом, на сторадже в, в Америке есть люди, которые готовы. То есть, по сути, срока окупаемости проекта нет. Смотрите, сейчас в команде есть три программера, да, и есть директор, скажем, то есть IT-идеолог, есть ну, невысокого уровня, скажем так, продаж, дачи, которая тут... Мы набираем команду сейчас. Мы, мы показали, что наша команда может что-то. Что человек, который двигает проект, он на этом не остановится. И теперь, в принципе, количество предложений по монетизации, только мы только будем приветствовать любой монетизации. Здесь у меня есть четыре варианта монетизации. Одних из, из, из них это транзакции. Да? Да. что такое? Я вот еще после первой презентации вот посмотрел в интернете и тоже кусочки каких-то из-за границы презентовал. Я на такую мысль натолкнулся, по поводу коммерческого э, варианта проекта. Вот представь, сколько компаний мировых там, да, э, были заинтересованы в виде миллион миллионов людей, да, вот. кто люди, что хочет, как, как это, это исключить, получить эту информацию. За это можно миллионы выкладывать. Просто. Но получается, что они не могут это бесплатно сделать просто ну, самим, да, участвуя, правильно анализируя, да, проведя маркетинговые исследования, они могут ты... получить эту всю. меня зовут Рустам. Рустам, Рустам. Вопрос в том, что вот эта система, то о чем я сейчас говорю вам, она вышла вот с самого вот этого того события, которое было в Украине. Она выходит из древней нашей традиции датолоки украинской, да, когда люди собирались и делали вместе какую-то вещь, строили дом и так далее. Ты абсолютно прав. Это система полной прозрачности. Здесь э, абсолютно ты прав. И они могут получить эту информацию, и они получают. Ну, это Facebook, это понятно, Google этим торгует активно. И это одна из самых больших их... Э, если вот еще немножко отойти в сторону, ребята, вот как кибернетика, я вам скажу, когда вы находитесь в социальной сети, любой социальной сети, два события вы делаете, лайк или просто просмотр. Для вот эти два состояния, которые вы показываете разработчикам сети, достаточно для того, чтобы полностью смоделировать социум, то, что происходит в социуме. То есть, если у меня сейчас был бы Facebook доступ к, например, хорошему, достаточно мощному, да, вычислительному центру и доступ к всей информации в Facebook, мы можем уже сейчас полностью смоделировать поскольку у нас 3-2 миллиона пользователей в Facebook, мы можем полностью смоделировать поведение общества на любой информации. То есть, если у меня перед этим был в Египет, и я видел, что там происходило, я могу построить модель первого приближения, и там точно тоже проводить в Украине. То есть, вот эти потоки информационные, они классные, но они закрыты от общества. Это же позволит их полностью открыть. Мы тут, наверное, не представление проекта. У вас Просто презентация так. полностью готова? Да, да, мы сделали презентацию. Мы То есть а, на воскресенье 15. вы готовы 100%? Ну, я не знаю, раздадим материалы какие-то. У нас а, что-то есть вообще? Да, вот у нас есть первый небольшой добровольческий взнос, взнос, вот, как бы немножко команда. Вот сегодня получила первый взнос. А прописывали план то есть какой-то бизнес да, от... Единственный бизнес-план, это то, что я сейчас вижу, это получить доступ, и, повторяюсь, я как бы, уже был очень близко для того, чтобы получить. его. Вот, надо, чтобы услышал человек, который, для которого деньги не важны. Эта система спасет Украину, ребята. И более того, Россию поможет, поможет... она, она, спасет. Спасет. она, она спасет, очень такая. быстро увеличит скорость обмена ресурсами сообщением. Ну, то есть мы по большому счету частично виртуализируем или превратим нашу жизнь в такую игру. Но только классно такое, знаете, полезно, Это явный. будет ну, такая революция вообще, это мирового масштаба. Абсолютно. Я Абсолютно. не знаю, есть ли аналогичные идеи, Абсолютно. может, в мире, как ты вот изучаешь. Да, я посмотрел СМС, это СМС, это система управления ресурсами, да, они есть, но вопрос несколько здесь, я не знаю, как Руслан тебе объяснить, это два года назад, это вот такой щелчок, я там три месяца сижу, пишу текст. Знаешь, мы к этому идем, по идее. Да, ну, общество вообще, вообще цивилизация человеческая, она к этому двигается. Потому что, смотри, появился Facebook, да? Я могу с планшета в любом месте, Wi-Fi, интернет доступен, я могу, в принципе, уже связаться со своим другом, какую-то информацию, получить карту, посмотреть, там события, какие-то рестораны, кафе, адреса и так далее. Но это такое первое приближение, это процент от вашего от вашей идеи всего лишь. То есть ну, тенденция такая, что мы к этому идем. И это э, формат взаимодействия будущего. Вашего. И по поводу, ну там, если вы переживаете сильно за коммерческую сторону, там и благополучие Валер его зарплату, то... А кто думал вообще, кто знает вообще как? Я никак не посмотрю фильм Социальная сеть. И... Yeah. Кто вообще предвидел, что Facebook будет настолько... они будут миллионерами. Ну, так же самое началось. Сейчас да, начиналось как социальная часть. Человек выходит за рамки стандартной системы понимания обмена ресурсами. То есть, ребята, поверьте, у нас сейчас, вот я, может быть, так, не с коронаском с Индии приехал, да? Ребята, там вообще нету. нету. Да, там как бы нету. Я приехал туда, поехал туда не для того, чтобы отдохнуть, а для того, чтобы прочувствовать, что как, чем же люди живут, как они, как вообще общество работает. Да? Да, там вообще не так все. И при этом все, я поездил три дня на на, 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 на ротере, там, по, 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 почувствовать, как вообще дорожное движение. Если кто там хочет, в Ютубе наберите, как в Индии ездят. Там нет правил движения вообще. И при этом ты понимаешь, что ты точно не попадешь в аварию Потому что каждый чувствует другого. Вот ездят все на карме, я не знаю, как это объяснить. И все очень классно получается. Я к чему говорю? Та система, которая выстроена здесь была, на, этой, на территории этой страны, более того, на постсоветском пространстве, она далеко не идеальна, но она хуже, чем Это то, что Европы. есть, например, в Европе, да? Спасибо. То есть в Европе тоже есть свои проблемы, и, понимаете, как бы сразу же молодого человека начинает, вот мы только от рождения, нас загоняют в некую такую, в вот рамки, то есть, да, да, вот работа она есть, тут вот есть вот, и вот есть удовольствие. Ну там единицы наконец-то находят тот момент, когда они удовольствие от работы получают. Вот эта система позволит нам по большому счету выбирать в любое время свое. Вот представьте, вы сможете, например, идете там, я понимаю, что это 10 лет может быть, да? Вот вы идете, есть запрос на то, чтобы сделать какую-то охрану, там, я не знаю, территории там, Октябрьского района громадскими усилиями. Вы просто подписывайтесь на это. И у вас ваш рейтинг как правоохранитель увеличивается. Я считаю, вот, если вопрос безопасности, опять же, вернуться к вопросу безопасности. Ребята, нам лучше воевать над качеством кода этой системы. Лучше воевать над защищенностью серверов наших, нежели воевать с коррупцией. Понимаете? То есть давайте мы вот такую проблему будем решать. Кто сегодня плохо заходил в этой системе что-то, потому что все уже лежит на гитхабе. Вот примерно так. В общем, это то, что... Мы... Ну, это есть, а презентация она будет более... Скажем, более такая простая, более понятная для инвесторов более да, есть картинками да. Это так, я просто наверное, более широко. А нет, мне был интересный вопрос именно для инвесторов. Да. Инвестор, здесь смотрите, начинаем. Вот да, то, можно что мы хотим предложить, например, я слышал, там инвестор будет сельского хозяйства. Уже сейчас мы можем сделать или, там в реальном времени а, а, каждой компании, сделать таким объектом, у которого есть свои свойства. То есть он реально в реальном времени не сможет увидеть полностью свою картинку, то, что у него происходит, производительность онлайн рассчитать, все сделать. То есть если это будет, если это интересно для сельского хозяйства. Назовите любую отрасль, я покажу, как в этой системе сделать э, пользу. То есть для инвесторов мы несколько вариантов назовем, которые позволят. Введение этой системы позволит.